Что я могу сказать про резину Triangle, по-честному? Реально, чуть-чуть меня она расстроила, потому что я не знаю, какая, или вот это стоит PL01 или PL02, но какая-то из этой резины, или может быть две, она ровно на где-то от 107 до 110 она начинает гудеть. Я не знаю, я думал, может быть, это, то есть руль не бьет, ничего не бьет. Она реально начинает гудеть, просто никак едет трамвай. Чуть медленнее едет нормально, чуть быстрее тоже нормально. Получается вот такая вот история. И это реально, я уже вчера получил, первый штраф за это, потому что обычная моя скорость, я еду 110. Реально. И вот этот, раздражает. То есть тебе либо тогда 100 надо ехать, что ты понимаешь, что на 10 километров можешь быстрее ехать. Либо 115. Вот я вчера на 115 попал. На 2 царик, с ракет, дали скидку. То есть вот такая история. Я попробую вставить, если iPhone способен, я попробую вставить кусочек, то, что реально это гудит. И не знаю, что делать. Реально, это очень сильно раздражает.